Да ну тут все сильные, тут нельзя тут никого недооценивать. Кто уже сюда выходит, у того уже есть яйца железные. Можно так сказать, ради всего. А что-то отдельно выделить тут невозможно. Деньги, конечно, слава, все оно взаимосвязано. Ни шагу назад, страха нет, только идти вперед. Только так. Надо держать эту золотую середину. Баланс, да? Да, главное баланс. Буду работать в своей стихии. Парень крупный, большой, но бойцовский IQ маленький. Поэтому, думаю, буду перебивать его первый раунд. Стараться держать на расстоянии, а второй, третий раунд пробивать. Просто первый раунд буду работать через корпус, а второй, третий раунд по голове. Проведя 2 боя и сделав 2 победы, появилась большая публика за спиной. Очень приятно, неожиданно. Никогда не сдавайся, что бы там ни было. И встречаем первого бойца. Александр Ситарчук по прозвищу Лев. Лев – один из самых опытных и опасных бойцов нашей лиги, у которого, очевидно, началась черная полоса, и которую Саша хочет поскорее изменить. Сегодня он как никогда заряжен на досрочную победу и возвращение на верхушку рейтинга весовой категории 65. Представляет город Мариуполь. Рост 170, вес 64, ему 32 года. Базовый боксер, КМС по боксу. Давайте поприветствуем Льва в нашем мешкогоне. Оппонентом Льва сегодня будет Валерий Харитонов по прозвищу Бамблби. Валера – самый молодой и дерзкий представитель Казахстана.
который влюбил в себя публику Махача своей уверенностью и стойкостью. Ну а женская аудитория нашей организации по праву считает его одним из самых красивых бойцов. Представляет город Алматы. Его рост 172, вес 65 и ему 20 лет. Базовый боксер, КМС по боевому самбо, а также чемпион Казахстана по боевому самбо. Давайте поприветствуем Валеру и поддержим. Бойцы на середину. Правилами ознакомлены. Слушаем мои команды, после команды стоп не работаем. Красивый, честный, кулачный бой. Пожали руки. Давай. Судьи готовы? Судьи готовы? Первый раунд, время, бой! Итак, дорогие друзья, в черных тейпах у нас Лев, в желтых у нас Бамблби. Один из самых ожидаемых поединков этого сезона. И как Паша... Ты знаешь, я только... Саня, конечно, нереально. Взрывная пушка. Вот это бомба, вот это бомба. Ты смотри, как пружинка. Облокотился на мешки и взорвался прям. Пушка. Просто нереально, это невероятно было. Пришел в себя Бамблби, еще больше удивляет, он выжил после этого удара. И ты знаешь, смотрим. Лев опасен, особо опасен в первом раунде. Я только... Еще туда же левый боковой запускает. Саня просто Нереальный зверь. Я только хотел перед этим сказать, что если Лев в мешкогоне, то это настоящий ураган, и он сегодня это подтвердил. Саня просто молодец. Сколько было спорных поражений у Льва, и ты просто посмотри, Лев в полной своей красе сегодня выступил против Бамблби. Watch your head bust. Бойцы на оглашение. В данном поединке техническим нокаутом в первом раунде на 45-й секунде победу одержал Сидорчук Александр по прозвищу Лев. Валера, как себя чувствуешь? Скажи несколько слов, пожалуйста. Плохо чувствовал себя перед боем. Подготовка была охуенная, извиняюсь за мат. Все было четко, все было хорошо, но, видимо, акклиматизация плохо произошла. В принципе, какая-то неуверенность была именно в теле. В плане сам характером был готов, а вот тела нет. Я надеюсь, со Львом мы возьмем реванш. Это было просто большое невезение. Казахстан, извиняюсь. Я еще приду и заберу здесь пояс. Спасибо, Валер. Сделаешь выводы, все будет хорошо. Саша, прежде чем дать тебе микрофон, скажите, заслуживает этот убийца бонус? Не, ну если вы так будете аплодировать, не заслуживает. Он как кричал для вас, а вы ему бонус не хотите. Заслуживает или нет? Заслуживает. Поздравляю тебя с заслуженной победой. Белая полоса. Надеюсь, не будет поражений. Как твои ощущения? Вообще, я очень рад. Я так и хотел закончить быстро, чтобы возвращение было фееричным. Это моя весовая 65, так что, ребята, готовьте бороды. Хочу сказать всем спасибо. Тут именно и Мариуполь приехал, тут поддержка вообще бешеная. От души всем спасибо. То, что пишете, болеете. Огромное спасибо Сане. Тогда, наверное, не получилось выиграть, потому что Сани не было. Хочу сказать спасибо большое Жеке Крутько, Олегу Крутько за то, что предоставляют зал хороший для подготовки, джентльмен файт. От души душевно в душу. Андрюха, тебе большое спасибо, то, что веришь в меня. Дальше больше. Одни нокауты.
Все. Давайте еще раз поаплодируем Саше. Кулачные бои выбрал, потому что это что-то новое в моей карьере. Хочется себя попробовать в чем-то новом, интересном. Весогонка прошла хорошо. Я так много не гонял. Легко далось вообще. Меня поддерживают мои близкие, друзья, мой город Караганда, моя малая родина, село Штубе. Я верю в тяжелый, упорный труд, и тогда все получится. Меня поддерживают все мои друзья, родители, родственники, тренер, в первую очередь, кумир Александр Русик. Вот. Просто великолепный боец. Я получаю удовольствие от того, что я в мешкогоне нахожусь. Ради удовольствия, ради разнообразия. И поприветствуем первого бойца. Константин Тимошенко по прозвищу Киевский Дьявол. Невероятная антропометрия и высокий уровень боксерского мастерства – именно так можно охарактеризовать Костю. Настоящий гигант своей весовой, который наводит ужас на своих оппонентов, что он и доказал в своем прошлом поединке, в котором смог одолеть одного из главных фаворитов в гонке за чемпионский пояс весовой категории до 65 – Курмашвили Ладо. Представляют город Киев. Рост 190, вес 60 и ему 18 лет. Базовый боксер, КМС по боксу, семикратный чемпион города Киева по боксу. Давайте встретим Костю и поддержим, друзья. И поприветствуем его оппонента Саят Касембаев. Саят – представитель сборной Казахстана, для которого абсолютно не важно, с кем драться, ведь его технический и физический арсенал позволяет добиться положительного результата даже против таких топовых боксеров, как Горенко Леня, которого Саят смог одолеть в прошлом своем поединке. Представляют город Караганда. Рост 180, вес 64 и ему 31 год. Базовый боксер, КМС по кикбоксингу. Давайте тепло встретим нашего гостя из Казахстана и поддержим его. Бойцы на середину. С правилами ознакомлены. Самое главное правило. Слушаем мои команды. После команды стоп, не работаем. Пожали руки. Судьи готовы? Судьи готовы? Первый раунд, время, бой! Итак, дорогие друзья, в черных тепах у нас Киевский Дьявол против бойца в желтом углу, который находится Касембаев Саят из Караганды. Начинает идти вперед, посмотри, как подавливает, подавливает, как... Ох, как запускает свою сейчас
Ну, видно, на поготове был киевский дьявол. Киевский дьявол сразу пошел в атаку, не дает расслабиться. Смотри. В принципе, как он и делал в поединке против Ладо, держал дистанцию и доставал своими длинными руками, да, пошел в атаку, да. Причем посмотри, как он глубоко ныряет. Несмотря на то, что он высокий, он работает и второй этаж довольно-таки активно. Сейчас доносит свои удары киевский дьявол. Идет вперед без остановки. Парень, 18 лет, друзья. Какой активный... Ты посмотри, как работает по корпусу сейчас киевский дьявол. Я немного не успевал за этими действиями. Но я думаю, ты посмотри, вот у казахов есть такая, знаешь, ментальная мощь. Знаешь, они вот, если они заряжены, то они будут идти до конца, проявлять максимальную дерзость. Я думаю, Саят отлично попадает сейчас. Попал, да, через руку, справа боковой, пошел лево дал, слева еще дал. Передней рукой, сейчас пробивает по корпусу и немного... Но киевский дьявол остановился, он как бы не почувствовал. Видишь, как размашисто пошел вперед, да, через ручку. Закидывает киевский дьявол. Идет вперед Саят, идет вперед. Работал через корпус на отходе. Довольно-таки неплохо сработал. Левым прямым. Видно, пока выцеливает сейчас Саят. Ну и киевский дьявол также достает своими ударами. Хотя размашисто. Очень размашисто. Уже нет взрывных. Уже он чуть-чуть помедленнее начинает работать. Да, но работает через корпус. Ушел. Я думаю, вот это его правая, которая идет внахлёст сразу же туда, так сказать, в цель Саята, она может быть опасной для Саята в любом состоянии. Вот, снова достает, и снова достает этой же правой рукой. И снова достает. Но видим, что Саят держит эти удары, потому что видно, что... Для него это не новость. Это не новость. Теперь он понимает, как работать. Поменял стоечку и пошел вперед. Ну, сейчас у нас видим грэпплинг. Ты смотри, здесь уже самооборона, подключать им. Ну, залетает ближняя дистанция и конец первого раунда. Довольно-таки неплохо, даже неплохо. Но, как по мне, киевский дьявол просел под конец раунда. Да. Подустал, видно. Почему-то сильно вытекся, хотя... Бойцы, 5 секунд готовность. Судьи готовы? Судьи готовы. Второй раунд, время, бой! Ну что ж, дорогие друзья, у нас продолжение противостояния двух высокорослых парней, которые дерутся в весовой категории до 65 килограмм. Саят пошел вперед, да, активно пошел вперед. Занимает центр, пытается пробить. И как его жестко встречает боковыми сейчас киевский дьявол. На чеку просто, но вот этим размашисто, очень размашисто, это есть нехорошо. Причем последний удар, он очень сильно размашисто работает. На последнем ударе на коротке он своими руками быстро работает. Ты знаешь, так работает, когда уже от усталости. От усталости, очень сильно от усталости. Ребята размашисто работают. Вызывает на себя сейчас Саят, и это... Главное не вести киевскому дьяволу на эту игру, потому что это провалится сильно. Сейчас очень хорош был в атаке. Саят проваливал, прихватил хоккейном клинче, и как насыпал апперкотом. Хороший был прихват. Представитель из Караганды. Очень размашисто сейчас начал работать. Саят контролирует, посмотри. Пропустил и пошел. Провалил соперника. Провалил. И снова же клинч. Хоккейный клинч и удары. Бой. Очень дерзко работает Саят. Видно, разозлился он серьезно на... Он чувствует свою доминацию, он чувствует энергию, потому что Константин чуть-чуть просел. Константин просел, размашистые удары. Очень размашисто вылетела капа сейчас у киевского дьявола. И вот реально, да, на последних ударах вот это его правая, которая идет просто от, можно сказать, от пятой точки. Колхозка, можно так сказать. Да. Она с учетом его антропометрии. О, сейчас пропускает навстречу сейчас киевский дьявол. Саят пытается добить. Но из клинча пытается насыпать. Ой, мне уже просто, это уже, знаешь, какое-то одностороннее избиение от Саята. И да, я думаю, здесь нужно останавливать. Да, все правильно делает дядя Саша, что остановил этот поединок, потому что это уже было одностороннее избиение.
Бойцы на оглашение. Черный угол. В данном поединке техническим нокаутом во втором раунде на первой минуте 29 секунде победу одержал Касимбаев Саят. Пожали руки. Костя, хорошее начало, но чуть-чуть потом начал рубиться. Что случилось? В первом раунде, в конце первого раунда попали по корпусу. Очень плотно. Сбилась дыхалка вообще полностью. Поэтому, скорее, не смог продолжить бой. Весовую до 60 с Пашей Павловым. Без проблем. Все, Паш, тебе привет. Костя передает. Спасибо, Кость. Саят, побеждаешь лучших бойцов своей весовой категории. Возможно, уже за пояс есть амбиции подраться. Всех приветствую. Ассаламу алейкум, Киев. В первую очередь хотел сказать всем спасибо, своим близким, друзьям, Казахстану, своему городу Караганде, своей малой родине Уштубе. Андрей, вам спасибо. Своим угловым, которые меня вывели сегодня, своему оппоненту тоже хотел уважение проявить. Молодой пацан, но сильный, большое будущее у тебя. Всем спасибо. Спасибо, Сэр. Спасибо. Не обращай внимания, он выйдет. Давайте еще раз поаплодируем ребятам. Спасибо, друзья.